Ай, привет. Все бы было хорошо. Ну, громковато у нас бывает, знаете ли. Нет, нет. Я как вы. Ну, этнически, да, но гражданин России. Вы не слышите? Гражданин России, город Белгород. Бывает. А вы откуда? А вы откуда? Да не, не только дроны у нас тут летают, знаете ли. Но тут все летает. По новостям у нас много чего показывают. У нас боевых комаров по новостям показывают. Ну, это было бы, это было бы смешно, если бы конгрессмены в Соединенных Штатах э, не заявляли то же самое. Ну честно. Да. А вы из Москвы живете в Москве или, или просто сейчас в Москве? Родились? Родились в Тамбове? Да. Тамбовщина, господи, святой край. Тамбовский волк, все эти вещи. Ну, я бы не сказал, дороги ужасные. И дураков много, Да. Очень много женщин разорли много. Женщин много, это как раз положительная черта. Не, в какой-то мере да, но когда они разорли, это, это плохо. Ну что ж ты сделаешь, что ж ты сделаешь, не все коту масленица, как говорится. Убрал бы всех здоровье. А ты стримишь, да? С удовольствием. Нет, просто жду друга. Делать нечего, скучно. Женщина не нравится, жду друга, ты меня пугаешь. Не, настолько все плохо. Девушка есть. Угу. Ну что ж, ну пускай будет так. Я думал, ты уже тут пор пропаганду ЛГБТ ударился. Не-не-не, не. осуждаю. Каждый задушил бы нахуй. что, задушил. пропаганду или ЛГБТ? Все, вместе. задушил бы каждый. А как ты относишься к Фредди Меркури? Это что? Фредди Меркури. Не знаю такого. Хорошо. Элтон Джон. Это вы музыкантов перечисляете, да? М -м -м, ну, не знаю, я больше по гитаре. Петр Личайковский. Чайковский? Неплохая композиция, но более... занудно как-то. Чайковский — это не композиция, это композитор. Я знаю композитор. У него нудные симфонии. Mm. В школе проходили. Антон Болот, Чехов? Чехов неплох. В чем? Но он как, он как писатель неплохой. Ну, они все представители ЛГ, ЛГБТ-сообщества. Чехов? Да. Офигеть, не знал. Владимир Ильич Ленин. Ленин тоже гей? Охереть. Л Лев Троцкий. Ну, как писатели, они выдающиеся, но... Кто, Лев Троцкий, Лев Троцкий писатель? Я не знал. Нет, ну я, я слышал, что Троски, но ну, именно Чайковский, там, типа. Чайковский понятно. музыкант. Ну, я, я говорю, именно как люди. Я, прич, я причисляю тебе представителей... Они я представляю тебе представителей ЛГБТ сообщества. Нет. Неужели Мне от того? Неужели не от того, что они занимались сексом не так, как тебе нравится, они менее талантливы стали? Не менее талантливы, но как люди я бы не общался с ними. Тебе Путин не... они живы в мое время. Тебе не попахивает это неким таким оленем? А все-таки же ты основатель советского государства. Он, может, как правитель неплох, может, в других сферах жизни он тоже неплохой, но я осуждаю, если бы мой друг был геем, блять, не знаю, я бы, я бы не общался с ним. Хорошо. Как я могу общаться с человеком, который там, а, я могу потенциально спик... нравиться? Спикер нашего парламента господин Волошин. Не знаю. Я такого не знаю. Ну, в смысле, это, не это знаю. спикер Госдумы. Я не сильно увлекаюсь политикой. Знаешь, исходя из твоих слов, можно сделать два вывода. Либо ты геев не любишь, либо Родину. Выбирай. Скорее, первое. Значит, одно и другое. Потому что, ну, если спикер нашей Государственной Думы является, в общем-то, открытым геем, и ты к нему отнешься крайне отрицательно, значит, ты и Родину не любишь. Это не так работает. Не а в этой как? Давай, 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 послушаю, как это работает. Хорошо. Я скажу так. Если вы сейчас, сейчас, я сформулирую момент. Если вам не нравится Феррари, вы что, не любите автомобили? Если мне не нравится Феррари, мне не нравится Феррари. Нет, это же, это... Феррари, кажется, не, что феррари не является символом э, страны. Феррари это просто лидер... Э, но, как, мне э, не нравится э, сам человек, а не лидер страна, это разное еще. То есть вам не нравится Ленин? Нет, как деятель политический он хорош, но как человек это мусор. Угу. Получается. Фредди Маркури, Петр Личайковский. это мусор. Как представитель искусства и... Это, это направление в целом, они молодцы, но как люди, получается мусор. А, то есть от того, куда и куда, с кем трахается человек, зависит э, э, да. его, его качественность. Да? А скажите, да. вы, у вас есть девушка, вы с ней как любовью занимаетесь? Миссионерская позе? Да. Ну просто вы сверху, а нас снизу. Ну по-разному. Вы извращенец? Чуть-чуть. Может, вы гей? Вряд ли. Вы считаете э, э, традиции однополой любви извращением? Да. Вы считаете выход э, за пределы миссионерской позы извращением? Нет. Где граница извращения? Граница проклят каждый себя сам. Вы знаете, что в животном мире большинство млекопитающих занимаются однополой любовью. Ну, сексом. Ну да. Собаки лучше. Но, понимаете, у них недостаток интеллекта. Угу. Вы считаете, что у Петра который... Ильича Чайковского был недостаток интеллекта? Нет. Он просто был... Лошадью. Нет, конечно. Я не могу это сформулировать. Вы считаете, что вы лучше, чем Петр Ильич Чайковский как музыкант? Нет, я считаю, что... Вы считаете, что, что вы, лучше, чем Петр Лиз... вы лучше, чем Петр Ильич Чайковский как человек? Нет. Потому не что факт. у вас есть девушка, я, я хочу, а он я хочу сказать, Я хочу сказать про другое, что у человека, если он таким занимается, у него моральный сдвиг в голове он а, не совсем адекватен. Вы считаете, убивать людей это хуже, чем заниматься однополой любовью или лучше? Смотря в каких целях еще. Какие могут быть цели для убийства людей? Защита. Защита кого? Я иду с девушкой, на нас напал человек, я его убил. Я прав. Как вы считаете, воевать с соседней страной – это э, сродни э, однополой любви? Нет, это совершенно другое. Поясните. М -м а зачем? Я хочу вас понять. Воевать в целях защиты ⁇ это справедливо. Воевать в целях защиты ⁇ это что может быть признаком войны в целях защиты? Когда может, начаться, когда да может начаться война, которую можно было бы назвать войной в целях защиты? Mm условно, если враг зашел на мою территорию, я его откинул, я забрею и защищаюсь в цели защиты. Вы можете назвать хоть одного украинского военнослужащего, который зашел на вашу землю? На вашу. На нашу. Мы же в России живем с вами. Или уже не Россия? Я сомневаюсь, что, я сомневаюсь, что вы в России живете. Я живу в городе Белгород, на границе. Здесь очень резко меняется психика, психология и отношение к происходящему. Когда по тебе прилетает каждые несколько минут, очень резко все меняется, поверьте. Но вы считаете их друзьями? Я считаю, что они оправданно бьют в ответ. Мы на них напали. Как Гитлер напал в свое время на Советский Союз. Ой, но это вы жестко сравнили, конечно. Нет, не жестко. Абсолютно, мне кажется, проблема. Я просто был в нашем госпитале, видел пацанов, у которых нет ни рук, ни ног. И которые не понимают, зачем они пошли на украинскую землю, с какой целью, кого защищать на чужой земле. Там, где нас никто Шо? не ждал. Нет, тут вы правы, конечно. Ну, хотя бы где-то я прав. Я не собираюсь вас убеждать в том, что геи это хорошие или плохие люди. Это просто такая физиология. Люди так живут. Мне, честно сказать, абсолютно все равно. Если бы вы были геем, я бы все равно продолжал с вами беседу меня не интересует, куда трахаются люди. Меня интересует только одно, что у них в голове, что они несут. И традиционные, когда вы начинаете говорить про традиционные ценности, у меня Салтыков щедрин в голове всплывает. Помните, как он говорил, когда вам говорят о патриотизме, значит, где-то воруют Да, справедливо. Справедливо. Что будем с этим делать? Они, а, они, ведь, и, они ведь дойдут до Москвы. Они же не простят. Как, да. мы, как мы немцам не простили в свое время. Так и они нам не простят. Не дойдут, не дойдут. Ой, немцы тоже думали, что не дойдут. До Берлина, А ведь дошли мы. Ну, я уверен, что не дойдут. Знаете, знаете, какая штука интересная? Да, я вот долго думал в последнее время об этом. Ведь война-то была на территории Белгорода, соседнего со мной Харькова, украинского, кстати говоря, Орла, Курска. Вот почти до Москвы дошла. На юге по прямой через Ростов до Сталинграда. А ведь все остальные российские, современные российские семьи войны-то и не знали. А Украина целиком знала войну. Белоруссия знала и что целиком войну. Что с ней после этого стало до 2014 года? Как она изменилась? Не чувствуете? Изменилось. Фашизм изменил. Фашизм в Украине? Да. Вы знаете, я э, живу здесь всю жизнь. От меня до границы с ними 40 километров. Но... Даже после 2014 года я имел возможность приезжать в Харьков. До 2014 года не было войны. До 2014 -го года я ездил туда вообще свободно, по несколько раз в неделю. Но даже после 2014 -го года я имел возможность приезжать в Харьков. Там больше, скажу, у меня приятель в стулы, мать с Украины завозила. Так, и а где фашизм? Ам... Ну, как бы он во... Во власти? А... Это тоже. Ну, у них президент я... ну, еврей, ничего? У них президент комик. Но он еврей. И что? Фашизм и еврей. Вы стопроцентно русский? Я нет, я не русский. Ну, так какая разница еврей, человек или нет? Ну просто евреи это, евреи это один из народов, которые в результате Второй мировой войны э, потерпели наибольших э, притеснений. Не факт, что он чистокровный еврей уважает их заветы, законы, и шаббаты и, и все такое. А, а, те евреи, которых уничтожал Гитлер, они все соблюдали вот эти вот все заветы и шаббаты? Гитлер был шизанутый. А Путин? Как мы в сместились? Ну, наш Путин не шизанутый. Он обвиняет страну, в которой президент еврей, в фашизме. Да еще, да ладно, бог с ним фашизм, в нацизме. И есть капелька у каждого правителя неадекватности. Она должна быть. Такое себе оправдание. Вас, Знаете, вас ваши, ну, ваши доводы имели бы место, если бы вы сидели вот в соседней со мной комнате и все эти прилеты слышали э, со стороны соседей. Вот тогда мы, мы говорили с вами на разных языках. А вы сидите в Москве, до которой долетало пару раз за все время за эти два года. А здесь пару раз за час. Ну, я ничуть в этом... Ну, как знаете, как бы мне похер. А, ну вот, вот А сколько вам лет? Сколько дадите? Пожизненно. Знаете за что? Ну, за что? За безразличие, ксенофобию и шовинизм. Громкие слова. Нет, это терминология из юридического права. Из, из права. Из юриспруденции. Вообще-то ну, вообще 20, я молод, и мне это не нужно. особо Ну, вполне призывного возраста. Справедливо. Что вы будете делать, если вас призовут такие, как я? Я, -то уже все равно, я все равно уже не пойду в окоп. Вы еще пойдете. Не призовут. Призовут. Есть причины? Нет? Нет никаких причин. Всеобщая И... мобилизация отменяет все льготы. Мы забыли, в какой стране мы живем. Я серьезно говорю. Я забыл, живет? в какой стране живем. Именно. Я не забыл, в каком мы стране живем. Я именно об этом. И ты говоришь, что в этой стране можно договориться со всеми. Что, что? В этой стране можно договориться. Понимаете, договориться можно до тех пор, пока у нас есть э, силы, которыми можно заменить людей. Но учитывая опыт э, аналогичной войны, которая была сто лет назад, э, эти силы у нас очень быстро исчерпываются. В нашем госпитале лежит куча самоваров. И в основном это люди из э, э, национальных республик. Дагестан и так далее и тому подобное. Но придет время, что они закончат. Они ведь закончат. Ну да и война, Можно будет идти вече. Россия побеждала в войнах при за всю свою историю при двух существенных условиях. Я вам сейчас их назову. Удивите. Нет, не удивлю. Я думаю, что вы знаете. Ну, надеюсь, по крайней мере. На стороне России в любом ее виде, то ли империя российская, то ли СССР, в любой в любом виде России, на стороне России, в ее союзниках, была Великобритания. А второе условие, такое же важное, необходимое. В армии России, в составе России была Украина. Сейчас нет ни того, ни другого. Сейчас и то, и другое против нас. вот зря так. Все остальные войны, когда эти условия, хотя бы одно из этих условий не соблюдали, мы вест. просирали. Да, Фору, русско... мы ее просрали. Нет. В смысле, мы потеряли флот. Ну, война-то выиграна. Как это выиграно? Вы еще... Вы еще мне скажите, что Бородиному выиграли. Не, я имею в виду ничья. А, ничья война. Подписание мирного договора это равнее с А когда мы с Германией подписали мирный договор в 1945-м, это тоже ничья, да? Там уже, ну, делайте мне чего. То есть вы считаете подписание мирного договора это ничья? Что-то близко к этому я бы сказал. Для меня То есть сорок пятый год это ничья. Нет, я такого не говорил. Но мирный договор не что Для меня это что-то сродни. А как вы видите нашу победу в этой войне? Что для вас наша победа в этой войне? Откат санкций прекращение огня, соответственно. Не знаю. Два этих условия условно. Боже, у меня такое ощущение, что я живу в стране э... идиотов. Это вы сказали. Федор Михайлович Достоев. В стране Федор Михайлович Достоевского. И, кстати, Можете приснить. Он, кстати, тоже был геем. Я не смеюсь, это серьезно. А вы? Я нет. Я традиционная ориентация. Но я абсолютно спокойно отношусь к геям. Абсолютно. У меня не среди знаю. даже людей, которых я могу назвать друзьями, есть люди традиционные. У меня есть знакомая, которая ну, типа би, что ли, не знаю как это называется, типа и по мальчикам, а по девочкам, но я теперь типа, не знаю, для меня она Сродни, что-то умственно отсталый, потому что это, это сдвиг в мозгах. Если человек думает, что он может спать. Если ты девушка, может спать с девушкой, то это бред. В сдвиг в мозгах, это думать, что мы можем победить Украину. Вот это сдвиг в мозгах. Страна, которая меньше, чем Тамбовская область. Словно. Украина меньше, чем Тамбовская область. Ты серьезно? Какая площадь Тамбовской области? Не могу. площадь. 34 тысячи. Сколько? 34 тысячи квадратных километров. 34 тысячи квадратных километров. Ну ладно, это я переборщил. 600, 603 тысячи получается этот. Ну да, это самая большая страна в Европе, на секундочку. Украина? По квадратным километрам? Конечно, по площади. Площадь? На каком месте сейчас? На каком. Ты даже не понимаешь, что происходит. Мы же не с Чечней воюем, и не с Грузией. Мы воюем со страной, которая. Украина сам на 44 месте в мире по этому. Даже Афганистан меньше, чем она, условно. Да вопросов нет. Да. В Европе. Есть ли чисто европейская страна больше, чем Украина? Нет. Европейская? Швеция и Европа? Да. Швеция меньше, чем Украина. Так я об этом тебе говорю. Украина самая я, большая позже, европейская позже, страна. Да? Самая большая. Судан входит Судан, Судан в Европу. Судан входит в Европу? Ну, тогда вопросов не имею. Если Судан входит а, а, в Европу, у а, меня нет вопросов. А, Аман? Что Аман входит в Европу? Не, ладно, ладно, сейчас смотрю. Россия 3 миллиона, Украина 600, Франция 547. Ну, ладно, ладно справедливо, вы право. Такая штамбовская даже область. Казахстан, даже Казахстан меньше, я шахуел. Нет, Казахстан больше, Украины, Ну, Казахстан это Нет, азиатская страна. Казахстан 380 тысяч, а Казахстан. Украина 603. Казахстан это азиатская страна. Я не знаю, где у тебя там написано 380 тысяч, что ты там читаешь. Казахстан больше Украины. Вот, Украина 603, и Франция 547, Испания 504, Швеция, Норвегия, Казахстан. Украина самая крупная европейская страна. Может быть, европейская часть Казахстана, там где-то где в районе Каспия. Может быть, и так. А Аргентина входит в Европу, да? Ты сейчас серьезно вопрос этот задал? Я шучу, ладно. Я, я не, не особо силен в географии, правда? Это правда. А в чем же ты силен? В геях? Фу... Нет, футбол. Потому что ты футбол. Хорошо, давай, давай про футбол. Вопросов нет. Аргентина. Петр. Диего Марадона, один из лучших футболистов в истории, представитель Аргентины, является ли он европейцем? Нет. Понятно. Понимаю. Футбол, футбол. За какой клуб ты болеешь? Зенит. Питерский зенит. Да. В каком году питерский зенит был чемпионом СССР? Ой, ну вы так задали, конечно, вопрос В СССР. Понимаю. Понимаете, мне 20. Я холод. И, и что? Я закончил школу. я, я например, не родился в 60-е годы, но я совершенно четко знаю, что сборная СССР единственный раз в своей истории выиграла чемпионат Европы. Это единственное, что сборная СССР когда-то вообще выиграла. это был 1961 год. Я тоже тогда не родился, но я это знаю. Понимаете, я... Вот у нас с вами разные поколения и разные мышления, знания, опыт, соответственно. То есть то, что знаю я, можете не знать вы. И то, что знаете вы, практически 80% не знаю я. То, что большинство ваших вопросов, я просто не знаю. Это да. разное поколение. Замечательно, это, это очень хороший довод. А что бы я такого мог не знать, что знаете вы? Компьютеры, к примеру. Я да. разбираюсь в них хорошо довольно. Но это же не футбол, вы сказали. вы сказали. Вы сказали, футбол ⁇ это то, что интересует нас обоих. Ну, Бог бы с ним. Я не могу сказать, что я интересуюсь компьютерами. Но я готов услышать ваш любой вопрос по компьютеру. И, может быть, каким-то чудом я смогу на него ответить. Ну, давайте, задайте мне вопрос. Чем характеристики RTX 3060 отличаются от RTX 3040? Сколько в них матричных процессоров и, соответственно, мощность? Я вам такие сложности не задавал. Вот видите. Ну, хотят чуть-чуть. Ну ни хрена себе. Я спросил про зенит, которым интересуешься ты. Я спросил а про. А вы каким клубом интересуетесь, хорошо? Что-что? Какой у вас любимый футбольный клуб? Барселона. Барселона. Ну там много хороших игроков. Когда, конечно, когда было... был Советский Союз, заболел Зена Киев. Что еще раз? Когда был Советский Зай... Союз, я болел за Динамо Киев. Кстати, я ошибся. Зенит выиграл э, чемпионат СССР в 1984 году. Понимаете, я вот сейчас, я смог, я летал на... Именно... Я люблю ездить в России на матч. То есть я на болею, я там сам играю, я футболист. И получается... Ну, я не так, чтобы прям фанатею футбола. Я не могу там знать, в каком году что-то случилось. У меня вдруг он тоже футболист идет, Вот он там знаток, там расскажет любую характеристику игроков этого типа. Я так. Средний Хорошо, футболист. Ладно, давай как бы у школы ты мне даешь по ТТХ вопросы по компьютеру, я тебе задам вопросы ТТХ по футболу. Диаметр футбольного мяча. Диаметр. Ну тоже меня ТТХ по компьютеру Хорошо. спрашиваешь. Сейчас, секундочку. Не, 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 ну так не работает, так и дурак может. 5,5 сантиметров. Чего? 6 сантиметров где-то, диаметр. Диаметр футбольного мяча 6, правильно, 6, см. сантиметров. Ну, все, на этом э, наш торжественный вечер объявляется закрытым. Э, может ли женщина стать вратарем? Последний вопрос. Да. При каких условиях? меня Нет, неправильно. Женщина может стать вратарем, если возьмет 11-метровый. Нет, не сказал бы. Вратарь не такой, получается. Все. Вы тоже можете быть вратарем, в принципе. Да, я могу, да. Но 11-метровый будешь брать ты. сюда. Траш. Друзья, девчата, выбачьте, было дуже дуже, дуже. Дуже паскудний жарт з мого боку, я дуже вибачаюсь про 11-метровий. Сергій Шевченко, я знаю, що я не можу сперечатися з вами в цьому, але я Олімпіади і 56-го, і 88-го року, де Олексій Михайлоченко був капітаном команди олімпійської збірної. Я не беру до уваги. Ну, чесно, не беру. Мені здається, що в футболі Олімпійські ігри тоді було другорядне. Дуже другорядно. Хоть э, ваше зауважение принимаю, Сергей Шевченко, не